Малеев Сергей Анатольевич, 1978 года рождения, 7 мая. 462 ОПБ, 3 рота, 1 взвод, 1 отделение. Вы знаете, командование у нас, скажем так, всегда проявляло заботу о своих солдатах. Но по тому, как велись вот эти вот обстрелы, приказы, я так понял, что оно не в курсе того, что на самом деле происходит. То есть, я так понимаю, что никто толком не докладывал, что, что собственно говоря, уже на месте происходит. То есть, им что-то доложили, они, может быть, даже с дрона смотрели, я не знаю. Но скидов было очень много про скиды, Командование ничего не знало, насколько они опасные, эти скиды. То есть, реально, если он бросит туда, ты умрешь просто. Там какие-то большие скиды дела. вот Поэтому некоторые приказы мне казались неадекватными. Зайти сейчас туда, это означает, что ты сейчас умрешь просто. Сразу же. Там висит этот дрон и тут же бросает, тут же тебе под ноги бросает. Если он бросит, ты умрешь. У нас люди в СЗЧ были. Я в СЗЧ не был никогда. Это очень дорого сходить в такой отпуск все равно возвращаются обратно потом даже их и не ищут да, и не, да, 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 не под ручку нет они сами просто приезжают деньги нужны и деньги деваться некуда все равно уже уже много времени прошло если ты долго где-то там 8 месяцев 7 месяцев, а чем ты будешь заниматься? Тебя на работу никуда не возьмут, у тебя документа нету, что ты освобожден. То есть ты будешь где-то, может, отсиживаться в какой-то квартире, в каком-то доме, но ты будешь это делать недолго все равно. Ты вернешься, у тебя официально нету никаких документов. Тебя нигде не поддержат, тебя никуда не возьмут. Мотив ⁇ это финансовое вознаграждение для нас в общем-то, в принципе, не такое уж плохое. Учитывая наши зарплаты теперешние, это мотив. Ну и ради денег и деваться уже некуда. Раз ты уже там, ты должен там уже оставаться тогда.